В железнодорожном районе продолжается реконструкция киноконцертного комплекса «Современник». В обновленном здании разместят зрительный зал на 650 мест и помещения для творческих коллективов. Завершить отделку планируется до конца года. Особое внимание уделено благоустройству прилегающей территории и созданию парка трудовой славы железнодорожного района. Городские дорожники продолжают асфальтирование пешеходных дорожек на Западном бульваре, улицах Панорамной, Кирова и Марата. Также ремонтные работы проводились на улицах Виновской роща, проезде Полтавском, подходах к школам 51 и 15, а также к пешеходному переходу в районе 44-го дома на улице Врача Михайлова, 10-м проезде инженерному дороге на село Архангельское. Протяженность маршрута трамвая номер 15 увеличили для улучшения качества обслуживания в связи с многочисленными просьбами жителей города. С 1 сентября руководство МОП Ульяновск Электротранс продлило трамвайный маршрут номер 15 до конечной станции ОКСМ. Обновленный маршрут позволит без пересадок добраться из микрорайона Огни Севера до улицы Рябикова, станкостроителей, промышленные, а также до торговых центров «Вертикаль», «Дарс», «Альянс», «Одесса», а также до ОКСМ. Интервал движения в будние дни в часы пик составит 12 минут, в остальное время 23 минуты выходные и праздничные дни от 16 до 20 минут